Может ли хрупкий комок окровавленных перьев остановить ревущую стену черной воды, способную смять бревенчатый дом, словно спичечный коробок? Законы физики твердят, что нет. Но у судьбы свои неписанные законы. Когда Николай, простой бывший лесничий, поднял из сугроба умирающего хищника, он думал, что просто спасает птицу от лютой смерти. Он и не подозревал, что в этот миг подписывает незримый договор с самим духом тайги. Годы спустя, когда мир вокруг рухнет в ледяную бездну и надежда захлебнется в грязи, этот акт милосердия вернется к нему тихим стуком в стекло, отделяющим живых от мертвых. Это история о том, как доброта стала единственной спасательной шлюпкой в океане хаоса. Зима в тот год на Северном Урале выдалась не просто суровой, а беспощадной. Казалось, сама природа решила проверить на прочность все живое, что осмелилось остаться в этих краях. Столбик термометра уже вторую неделю не поднимался выше отметки в 35 градусов мороза. Воздух звенел от холода, и каждый вдох обжигал легкие, словно глоток расплавленного стекла. В такие ночи даже волки предпочитали не высовывать носа из логовищ, свернувшись клубками и пряча носы в хвосты. Тайга стояла недвижно, укрытая тяжелыми белыми шапками, похожая на заколдованное царство, где время остановилось навсегда. Посреди этого безмолвного белого океана, в ложбине между двумя пологими сопками, стояла крепкая изба. Из трубы вился сизый дымок, единственный признак жизни на много километров вокруг. Здесь жил Николай Иванович со своей верной спутницей, женой Еленой. Всю свою жизнь Николай посвятил лесу. Он знал каждую тропу, каждый овраг и повадки каждого зверя в радиусе 100 километров. Теперь, выйдя на пенсию, он искал здесь покоя, вдали от городской суеты и шума. Но тайга не терпит слабых, и покой здесь нужно было заслужить ежедневным трудом. В тот вечер метель разыгралась не на шутку. Ветер выл в печной трубе, словно голодный демон, требуя впустить его внутрь. Николай сидел у печи, подшивая старые валенки. Тепло от огня приятно согревало лицо, создавая уютный контраст с тем, что творилось за окном. Елена тихо перебирала сушеные ягоды для чая. Идиллию нарушил странный звук. Это был не свист ветра и не треск деревьев от мороза. Это был глухой, тяжелый удар о стену дровяника, пристроенного к дому. А затем послышалась какая-то возня, не похожая на шаги человека. Николай отложил шило и насторожился. «Слышала, Лен?» – тихо спросил он. «Ветром. Поди, поленницу повалило», – отозвалась жена, но в ее голосе прозвучала тревога. «Нет, не поленницу. Звук живой. Пойду гляну». «Куда ты в такую ночь, Коля, сгинешь?» – сплеснула руками Елена. «Я только на крыльцо. Не бойся». Николай накинул тяжелый тулуп, надел шапку-ушанку и, взяв мощный фонарь, вышел в ревущую темноту. Ветер тут же ударил в лицо горстью колючего снега. Луч фонаря прорезал тьму, выхватывая пляшущие снежинки. Николай направился к дровянику, с трудом переставляя ноги в глубоком снегу. Снег скрипел под валенками, звук был резким и громким в ночи. Обойдя угол, он остановился. В свете фонаря на свежем наметанном ветром сугробе лежало что-то темное и большое. Сначала Николай подумал, что это кусок рубероида, сорванный с крыши. Но рубероид вдруг зашевелился. Николай сделал шаг вперед и ахнул. Перед ним, распластав огромные крылья, лежал филин. Царь ночи, властелин уральских лесов. Птица была огромной. Размах крыльев, должно быть, достигал почти 2 метров. Но сейчас этот гигант выглядел жалко и страшно. Одно крыло неестественно вывернуто, перья взъерошены и слиплись от крови и снега. Филин, заметив человека, попытался подняться, но лишь беспомощно завалился на бок, издавая шипящий, угрожающий звук. Он щелкал мощным черным клювом, готовый дорого продать свою жизнь. Его огромные желтые глаза, в которых отражался свет фонаря, горели дикой первобытной яростью и страхом. Николай понял сразу. Птица попала в беду. Возможно, ударилась о дерево в метель. Или, что хуже, угодила в старую браконьерскую петлю. Сорвалась, но покалечилась. Здесь, на морозе, ей оставалось жить от силы час. Холод уже сковывал ее движение. Сердце старого лесничего сжалось. Он знал закон тайги. Выживает сильнейший. Вмешиваться в естественный отбор – дело неблагодарное и опасное. Филин – это не котенок. Это хищник с когтями, острыми как бритвы, и силой, способной пробить толстую зимнюю куртку. Если он сейчас протянет к нему руки, птица в панике может серьезно его покалечить. «Оставить его здесь!»
Это означало бы утром найти замерзшую тушку, припорошенную снегом. Совесть Николая, закаленная годами службы в лесоохране, взбунтовалась против такого исхода. Дорогие друзья, а сейчас я хочу обратиться к вам. Представьте себя на месте Николая. Ночь, лютый мороз, дикий хищник, способный разорвать руку. Хватило бы у вас смелости рискнуть своим здоровьем ради спасения дикого зверя? Или вы бы оставили природу вершить свой суд? Прямо сейчас подпишитесь на наш канал, чтобы не пропустить продолжение этой истории. И напишите в комментариях, из какого вы города и рискнули бы вы подойти к раненому филину. Нам очень важно знать ваше мнение. Николай принял решение. Он не мог уйти. «Ну, брат, давай не будем дурить», – пробормотал он в усы, стараясь, чтобы голос звучал спокойно и низко. «Я тебе не враг. Замерзнешь ведь, дурень». Он медленно стянул одну рукавицу и бросил ее перед птицей, отвлекая внимание. Филин тут же вцепился в нее когтями, злобно шипя. Воспользовавшись моментом, Николай снял с себя тулуп, а оставшись в одном свитере на пронизывающем ветру, он действовал быстро и решительно. Он набросил тяжелую овчину на птицу, накрыв ее с головой. Филин забился под тяжестью тулупа, но Николай уже падал коленями в снег, подхватывая этот живой, бьющийся сверток. Птица весила на удивление много, килограмма 3 или 4 сплошных мышц и ярости. Николай почувствовал, как когти, даже через овчину, пытаются нащупать его плоть, но толстая кожа тулупа держала оборону. Прижимая драгоценную ношу к груди, старик побежал к дому. Мороз тут же вцепился в его спину ледяными зубами, но Николай не чувствовал холода. Адреналин кипел в крови. Он ввалился в сени, топая ногами и выдыхая клубы пара. «Лена, открывай дверь в комнату! Живо!» — крикнул он. Елена, увидев мужа без верхней одежды, с каким-то огромным комом в руках, побледнела. «Коля, что случилось? Кого ты притащил? Открывай, говорю, ему тепло нужно». Они вошли в теплую избу. Николай осторожно опустил сверток на полу печи, но не слишком близко, чтобы резкий перепад температур не убил пострадавшего. «Дай мне брезентовые рукавицы. Те сварочные», — скомандовал он. Елена, все еще в шоке, метнулась к ящику с инструментами. Надев плотные рукавицы, Николай начал медленно приоткрывать тулуп. Сначала показалась круглая голова с перьевыми ушками. Филин, ослепленный светом лампы, замер. Он перестал биться. Его огромные глаза начали сканировать пространство. Он увидел деревянные стены, огонь в печи, замершую в углу женщину и седого мужчину, склонившегося над ним. В этом взгляде не было благодарности. Пока нет. В нем было недоумение и настороженность. «Господи, Коля...» «Это же Филин!» – прошептала Елена, прижимая ладонь к рту. «Он же огромный! У него крыло перебито, Лен. И, похоже, обморожение лап начинается. Смотри, он даже не пытается встать», – ответил Николай, тяжело дыша. Он видел, как дрожит птица. Это была не только дрожь от холода, но и от шока. Теперь начиналось самое сложное. Спасти от холода – это лишь полдела. Нужно было осмотреть раны, не дав хищнику себя искалечить, и попытаться накормить того, кто привык есть только свежую добычу. В доме запахло мокрой шерстью и лесом, диким, необузданным запахом тайги, который ворвался в их жилище вместе с этим незваным гостем. Николай посмотрел в желтые глаза птицы. Между ними повисло напряженное молчание. Человек и зверь изучали друг друга. «Ну что, найденыш?» – тихо сказал старик. «Будем жить? Или воевать будем?» Филин медленно моргнул, закрыв глаза 3 веком, и издал тихий гортанный звук, уже не такой агрессивный, как на улице. Это было похоже на вздох усталости. Он позволил Николаю прикоснуться к поврежденному крылу. Это было первое маленькое чудо этой ночи. Связь, тонкая как паутинка, начала протягиваться между человеком и дикой природой. Но Николай знал, впереди их ждет долгая борьба за жизнь этого красавца, и никто не мог гарантировать успех. Запасы медикаментов были скудными, а до ближайшего ветеринара 200 километров занесенной снегом дороги. Все зависело теперь только от терпения Николая и воли к жизни самой птицы. Елена уже грела воду и искала чистые тряпки. Страх прошел, уступив место жалости и женскому инстинкту заботы. Ночь только начиналась, и эта ночь обещала быть бесконечно долгой. За окном продолжала бесноваться метель, засыпая мир снегом, но здесь, в маленьком круге света от керосиновой лампы, теплилась жизнь, спасенная чудом и человеческой добротой. Никто из них троих еще не знал, что этот момент станет поворотным в их судьбах. Первые дни после появления пернатого пришельца в доме напоминали жизнь на пороховой бочке. Николай понимал, что права на ошибку у него нет.
Одно неверное движение, и хрупкие птичьи кости могут сместиться, навсегда лишив лесного владыку неба. Операция по наложению шины превратилась в настоящий экзамен на выдержку. Елена, затаив дыхание, держала мощное тело птицы, обернутое в плотную ткань, пока Николай, вооружившись выструганными из сосны тонкими лучинами и марлевым бинтом, колдовал над сломанным крылом. Филин терпел. Это было удивительно и даже пугающе. Он не бился в истерике, не кричал, лишь тихо шипел, когда пальцы лесничего касались эпицентра боли. В его огромных бездонных глазах, похожих на два расплавленных янтарных диска, читалось не столько страдание, сколько сосредоточенное понимание. Словно древний дух тайги, заключенный в этом теле, осознавал. Эти двуногие существа – его единственный шанс. Когда процедура была закончена и птицу устроили в просторном коробе в углу комнаты, началась новая битва. Битва с голодом. Дикие хищники, попав в неволю, часто объявляют смертельную голодовку. Стресс убивает их быстрее, чем раны. Елена разморозила кусок лучшей говядины, нарезала его тонкими полосками, стараясь, чтобы мясо было теплым, живым. Но гость лишь отворачивался, пряча клюв в грудное оперение. «Он угасает, Коля», — шептала жена на третий день, глядя на неподвижный силуэт в углу. «Он просто решил умереть. Гордый». «Не каркай», — хмуро огрызался Николай, хотя сам уже терял надежду. Ему время нужно. Он в шоке. Прорыв случился на 4-е сутки глубокой ночью. Николай не спал, сидя в кресле и наблюдая за тенями, пляшущими на стенах от огня в печи. Он услышал шорох. Филин стоял на ногах, переминаясь с лапы на лапу, и в упор смотрел на человека. В этом взгляде уже не было той дикой паники первой ночи. Был вопрос. Николай, медленно, стараясь не делать резких движений, взял с блюдца кусочек мяса. Он не стал использовать щипцы или палку. Он протянул руку. Это было безумием. Клюв филина способен дробить мелкие кости, как орехи. Но лесничий чувствовал, что барьер нужно ломать доверием. Птица вытянула шею. Мгновение длилась вечность. А затем молниеносный, почти невидимый выпад. Николай даже не успел моргнуть. Мясо исчезло из пальцев, а рука осталась невредимой. Филин проглотил угощение и требовательно щелкнул клювом. «Ну, слава богу!» — выдохнул Николай, чувствуя, как по спине катится холодный пот. «Будешь жить, бродяга!» С этого момента началось медленное, но верное выздоровление. Птицы дали имя — Буран. Оно подходило ему идеально. Он появился из снежной бури, и в его характере чувствовалась та же неукротимая стихийная сила. Буран оказался не просто умным, а пугающе интеллектуальным существом. Уже через 2 недели он знал распорядок дома лучше самих хозяев. Утром, когда Елена начинала греметь посудой, готовя завтрак, из угла доносилось деликатное, но настойчивое угуканье. Это означало, что его величество тоже желает трапезничать. Днем он обычно дремал, превращаясь в пушистый неподвижный столб, сливающийся с бревенчатыми стенами. Но как только сумерки опускались на тайгу, Буран преображался. Он становился полноправным хозяином избы. Крыло все еще было зафиксировано, летать он не мог, но это не мешало ему путешествовать. Он научился удивительно ловко прыгать, используя мощные лапы и здоровое крыло для баланса. Его любимым местом стала спинка старого дивана, откуда открывался обзор на всю комнату. Между людьми и птицей установилась странная, почти мистическая связь. Буран не был кошкой или собакой. Он не просил ласки, не терся о ноги. Он наблюдал. Его голова поворачивалась на 270 градусов, отслеживая каждое движение Елены или Николая. Но в этом наблюдении не было угрозы. Это был взгляд стража. Казалось, он взял на себя обязанность охранять этот дом изнутри. Однажды к ним зашел сосед из дальней заимки. Шумный и грубоватый мужик по имени Василий. Он громко топал, размахивал руками и говорил басом. Буран, сидевший до этого тихо в тени шкафа, вдруг раздулся, став визуально в 2 раза больше, распушил перья и издал такой жуткий, утробный хохот, что Василий поперхнулся чаем и побледнел. «Это что за чертовщина у вас, Иваныч?» – прохрипел сосед, пятясь к двери. «Это наш домовой», – усмехнулся Николай, поглаживая усы. «Не любит, когда шумят без дела. Ты, Вася, говори потише, а то он и клюнуть может». После ухода гостя Буран тут же сдулся до нормальных размеров и невозмутимо прикрыл глаза, всем видом показывая, что инцидент исчерпан. Николай тогда впервые почувствовал к птице не просто жалость, а глубокое уважение. Это был боец,
личность. Шли месяцы. Зима на Урале отступала неохотно, огрызаясь февральскими метелями, но в доме царила атмосфера какого-то особенного уюта. Присутствие дикого зверя парадоксальным образом делало их быт гармоничнее. Елена разговаривала с Бураном, пока шила или готовила, и клялась мужу, что птица ей отвечает, разными интонациями, от тихого свиста до ворчливого клекота. «Ты посмотри, Коля, он же все понимает», — говорила она, когда Буран аккуратно брал у нее из рук кусочек сырой курятины, стараясь не задеть кожу острым, как бритва, клювом. «У него душа человеческая, может, заколдованный кто?» «Скажешь тоже, сказочница», — бурчал Николай, но в душе был согласен. Был один момент, который запомнился Николаю навсегда. Однажды вечером он сидел у окна, глядя на заснеженный лес, охваченный необъяснимой тоской. Старые раны ныли, возраст брал свое, и мысли о конечности бытия лезли в голову. Вдруг он почувствовал легкое прикосновение. Буран, неслышно подкравшись по спинке дивана, ткнулся головой ему в плечо. Николай замер. Он осторожно поднял руку и погрузил пальцы в густое, невероятно мягкое оперение на голове птицы. Буран не отстранился. Он прикрыл глаза и тихонько заурчал, вибрируя всем телом. В этом тактильном контакте было что-то первобытное и сакральное. Человек и хищник, два разных мира, соприкоснулись в точке абсолютного доверия. Николай почувствовал, как уходит тоска, как тепло этого маленького живого сердца передается ему. Он понял, что не просто спас птицу. Птица спасала его от одиночества старости и ощущения ненужности. Но время шло неумолимо. Николай регулярно осматривал крыло. Кости срослись крепко, мозоль была аккуратной, оперение восстанавливалось, проплешины исчезли. Буран начал делать первые попытки махать крыльями, поднимая в комнате настоящий ветер, от которого разлетались бумаги со стола. Он тренировался по ночам, шумно прыгая и планируя с шкафа на диван. Приближалась весна, время пробуждения, время любви и охоты, время свободы. Николай и Елена старались не говорить об этом вслух, но оба понимали. Буран – не домашняя канарейка. Ему нужно небо, нужны просторы тайги, нужны мыши и полевки, которых он должен ловить сам. Держать его в четырех стенах дальше становилось преступлением против его природы. Каждый раз, глядя на то, как Буран завороженно смотрит в окно на луну, сердце Николая сжималось от грядущей разлуки. Он знал, что этот момент настанет, но оттягивал его как мог, придумывая оправдание, что ночи еще слишком холодные, что крыло еще недостаточно окрепло. Однако природа брала свое. Буран становился беспокойным. Он все чаще подлетал к двери, скреб когтями порог, его ночные концерты становились громче и призывнее. Тайга звала своего сына обратно, и игнорировать этот зов было уже невозможно. В доме повисло тяжелое предчувствие расставания, горькое, как полынь, и неизбежное, как восход солнца. Они спасли его тело, но не имели права владеть его душой. Душа фелина принадлежала лесу. Весна в тот памятный год ворвалась в таежные распадки стремительно, словно пытаясь наверстать упущенное за долгие месяцы ледяного плена. Снег, еще недавно казавшийся вечной броней, потемнел, просел и заплакал мириадами ручьев. Тайга наполнилась звуками, звоном капели, треском ломающегося на реке льда и пьянящим шумом пробуждающейся жизни. Воздух стал густым и влажным, напоенным ароматами прелой хвои, мокрой земли и березового сока. Для всего живого это было время ликования, но в доме Николая Ивановича с каждым солнечным лучом нарастала тихая, щемящая тревога. Буран изменился. Если зимой он довольствовался ролью домашнего наблюдателя, то теперь зов крови стал нестерпимым. Его крыло, некогда висевшее плетью, зажило идеально. Костная мозоль затвердела. Мышцы, благодаря постоянным упражнениям, налились силой. Оперение сменилось, засияло здоровым блеском, а пестрый рисунок на груди стал четким и контрастным. Это больше не был беспомощный комок перьев. Перед людьми предстал великолепный, мощный хищник, в каждом движении которого сквозила грация смертоносной машины. Настало время последнего экзамена. Николай решил провести его в старом просторном амбаре, где потолок терялся в полумраке, а места хватало для маневра. Он вынес Бурана на руке, одетый в толстую кожаную перчатку. Птица щурилась от яркого весеннего солнца, крутила головой, вдыхая забытые запахи свободы. «Ну, давай, брат!» «Покажи, на что ты способен», – прошептал старик, подбрасывая тяжелую птицу вверх. Сердце Николая пропустило удар. Буран не упал, не завалился на бок. Он распахнул свои гигантские крылья, поймал воздух и мощным уверенным толчком взмыл под самые стропила. Никакой хромоты в полете, никакой неуверенности. Он сделал круг,
затем другой, бесшумно, словно призрак, скользя в пыльном воздухе амбара. Затем с ювелирной точностью приземлился на высокую балку и посмотрел вниз на человека. В этом взгляде было торжество победителя. Вечером за ужином царило молчание. Елена вяло ковыряла вилкой в тарелке, то и дело смахивая непрошенную слезу. «Он здоров, Лен», — наконец нарушил тишину Николай, отодвигая чашку. «Летает лучше прежнего». «Я знаю, Коля. Я видела, как он в окно бьется», — тихо ответила жена. «Ему здесь тесно. Тюрьма — это для него теперь, а не спасение». «Значит, решено. Тянуть нельзя. Чем дольше держим, тем труднее ему будет там». Николай кивнул в сторону темного окна, за которым шумел лес. «Он разучится охотиться, превратится в курицу. А тайга куриц не прощает». Решение было правильным, логичным, гуманным. Но от этого на душе кошки скребли не меньше. За эти долгие зимние месяцы фелин стал не просто питомцем, он стал частью их маленького, замкнутого мира, членом семьи, с которым они делили тепло и хлеб. Отпустить его было все равно, что оторвать кусок собственного сердца. Для прощания выбрали ясную звездную ночь в конце апреля. Луна, полная и яркая, заливала долину серебряным светом, превращая лес в черно-белую гравюру. Ветра не было, стояла звенящая тишина, нарушаемая лишь далеким журчанием вскрывшейся реки. Идеальная погода для первого свободного полета. Николай надел свою парадную куртку лесничего, словно собирался на торжественное мероприятие. Елена вышла на крыльцо следом, кутаясь в шаль. Буран сидел на руке хозяина спокойно, не пытаясь вырваться. Казалось, он понимал важность момента. Его когти крепко, но не больно сжимали предплечье человека. Они отошли от дома метров на 50, к опушке леса, где начинались владения высоких сосен. Николай остановился. Он поднял руку выше, глядя в янтарные глаза птицы. В лунном свете они казались двумя маленькими лунами. «Ну вот и все, друг сердечный!» Голос Николая дрогнул, и он кашлянул, чтобы скрыть волнение. «Спасибо, что погостил. Не поминай лихом». «Твой дом там», — он кивнул головой в сторону чащи. «Лети. Живи долго. И береги себя, дурья твоя башка». Буран не спешил. Он переступил лапами, склонил голову на бок и издал тихий воркующий звук, который Николай слышал только в моменты особого доверия. Птица словно прощалась, словно запоминала черты лица этого странного, лысого медведя, который не съел его, а вылечил и кормил. Елена, стоявшая поодаль, не выдержала и всхлипнула, прижав ладонь к рту. Филин резко повернул голову в ее сторону, мигнул, а затем вновь посмотрел на Николая. Внезапно мышцы птицы напряглись. Крылья раскрылись, заслонив на мгновение звезды. Мощный толчок, и тяжесть исчезла с руки Николая. Буран взмыл в небо. Он не полетел сразу в чащу. Он сделал широкий, красивый круг над поляной, над домом, над стоящими внизу маленькими фигурками людей. Пролетел так низко, что Николай почувствовал движение воздуха от его моховых перьев на своем лице. Это был прощальный салют. А затем, заложив крутой вираж, ночной охотник растворился в тенях деревьев. Бесшумно. Окончательно. Николай и Елена стояли на поляне еще минут 20, глядя в пустоту, надеясь увидеть знакомый силуэт. Но тайга умеет хранить свои секреты. Лес поглотил своего сына. «Пойдем, мать». Николай обнял жену за плечи. «Замерзнешь. У него теперь своя жизнь. У нас своя». Дом встретил их оглушительной тишиной. Пустой угол, где стояла коробка, казался зияющей раной. Первую неделю они по привычке прислушивались к шорохам, надеясь услышать знакомое угуканье. Пару раз Николаю казалось, что он видит желтые глаза в темноте за окном. Он выскакивал на крыльцо с фонарем, но луч выхватывал лишь ветки сирени, качающиеся на ветру. Буран ушел, обрубив концы. Таков закон дикой природы — не оглядываться назад. Время — лучший лекарь, и оно медленно, но верно затягивало душевные царапины. Прошла весна, за ней пролетело жаркое, душное лето с его сенокосом, ягодами и грибами. Затем снова осень, снова зима. Жизнь вошла в привычную колею. Прошло 3 года. Срок немалый для человеческой жизни, а для лесной и подавно. Николай Иванович заметно сдал. Ревматизм крутил колени сильнее прежнего. Седины в бороде прибавилось, а зрение стало подводить, заставляя щуриться даже днем. Они с Еленой продолжали вести свое скромное хозяйство. Но теперь все делалось медленнее, с одышкой и частыми перекурами. За эти 3 года они больше ни разу не видели бурана. Иногда по ночам из леса доносились крики фелинов, жутковатый хохот и уханье, от которого стыла кровь. В такие моменты Елена замирала и шептала:
Наш ли это? Живой ли? Николай лишь вздыхал. Фелины живут долго, но опасностей в лесу тьма. Может, он давно стал добычей рыси, или попал под выстрел случайного охотника, или просто улетел за сотни километров в поисках пары. Думать о плохом не хотелось. Им нравилось верить, что где-то там, в непролазной чаще, парит их крылатый крестник, полноправный хозяин ночи. Тем летом природа словно взбесилась. Сначала стояла невыносимая жара, иссушившая землю до трещин, а затем в начале сентября разверзлись хляби небесные. Дожди зарядили не просто осенней моросью, а сплошными ливнями, стеной воды, которая не прекращалась ни днем, ни ночью. Небо стало свинцовым, низким, давящим на плечи. Маленькая речушка, протекавшая в километре от их дома, обычно спокойная и мелкая, которую курица могла перейти вброд, начала пухнуть на глазах. Вода стала мутной, коричневой, неся с собой ветки, мусор и пену. Николай с тревогой поглядывал на уровень воды. Их дом стоял на возвышенности, но в низине. Если река выйдет из берегов, под пол затопит точно, но настоящая угроза была не здесь. В 20 километрах выше по течению, в старом заброшенном урочище, еще с советских времен осталась небольшая плотина. Она сдерживала воды лесного озера. Местные власти давно махнули на нее рукой. Стоит и стоять будет, что ей сделается, бетон же. Но бетон имеет свойство уставать, особенно когда за ним никто не следит десятилетиями, а вода подтачивает его фундамент каждый божий день. Слухи доходили до Николая через редких гостей. Говорили, что уровень озера поднялся до критической отметки, что шлюзы заржавели и не открываются, что по плотине пошли трещины. Но кто будет слушать старика лесничего? Паникер ты, Иванович! Смеялись мужики из поселка. На наш век хватит. Октябрь выдался особенно мрачным. Дождь барабанил по крыше ритмично, монотонно, усыпляя бдительность. Земля пропиталась влагой настолько, что превратилась в жирную, чавкающую грязь. Николай чувствовал необъяснимую тяжесть на сердце. Ему снились дурные сны. Темная вода, холод, невозможность вздохнуть. Он просыпался в холодном поту, прислушиваясь к шуму дождя. В тот вечер, который должен был стать последним в их жизни, атмосфера была наэлектризована до предела. Собака, старый цепной пес по кличке Тузик, выла без перерыва, прячась в будку и снова выскакивая под дождь. Куры на насесте вели себя беспокойно. Природа чувствовала приближение катастрофы, но люди в своей самонадеянности оставались глухие и слепы. Николай запер двери, проверил заслонку печи. «Что-то Тузик с ума сходит», — сказала Елена, накрывая на стол. «Может, волки подошли?» «В такую погоду хороший хозяин собаку не выгонит. Не то, что волк пойдет», — отмахнулся Николай, хотя сам сжимал в кармане рукоять складного ножа, просто для успокоения. «Спит старый. Вот и мерещится всякое». Они поужинали, выпили чаю с травами и легли спать. Шум дождя по железу крыши убаюкивал, создавая ложное чувство безопасности. Теплое одеяло, родное плечо рядом. Казалось, ничто в мире не может нарушить этот покой. Но там, выше по течению, вода уже нашла слабину. Крошечная трещина в бетоне под напором 1000 тонн воды расширялась с каждой секунду, превращаясь в зияющую пасть. Катастрофа не просто стучалась в дверь. Она уже снесла ее с петель и неслась вниз по долине неумолимым, ревущим потоком смерти, сметая вековые деревья, как спички. А в доме спали 2 пожилых человека, чья единственная надежда на спасение парила сейчас где-то в черном, дождливом небе, рассекая крыльями капли дождя. Этой ночью небо над Уралом, казалось, окончательно рухнуло на землю. Это был уже не дождь, это была кара небесная, сплошная водяная стена, которая обрушивалась на тайгу с такой яростью, будто хотела смыть все следы человеческого присутствия. Вековые ели стонали под напором ветра и тяжестью воды. Их ветви гнулись до самой земли, моля о пощаде. Но стихия не знала жалости. В кромешной тьме, прорезаемой лишь редкими, блеклыми вспышками далеких зарниц, мир сузился до размеров одной долины, которая стремительно превращалась в гигантскую ловушку. 20 километров вверх по течению, в глухом урочище, разыгрывалась трагедия, о которой Николай и Елена даже не подозревали. Старая плотина, забытый памятник советской инженерии, вела свой последний безмолвный бой. Десятилетиями бетон сдерживал напор огромного лесного озера, но время и вода – безжалостные враги. Сначала появился тонкий, едва заметный ручеек, пробившийся сквозь микроскопическую трещину у основания. Он был безобидным, как детская шалость, но под колоссальным давлением миллионов кубометров воды
Эта трещина мгновенно превратилась в смертельную рану. В 3 часа ночи, когда сон человеческий наиболее крепок, плотина сдалась. Это не было похоже на киношный взрыв. Это был глухой, утробный стон бетона, перешедший в грохот, от которого содрогнулась земля в радиусе 5 километров. Огромная секция стены просто вывалилась наружу, открыв врата в ад. Озеро, копившее силы месяцами, вырвалось на свободу. Гигантский вал мутной, ледяной воды, перемешанный с илом, камнями и вырванными с корнем деревьями, устремился вниз по узкому руслу реки. Высота волны достигала 5 метров. Это был настоящий таежный цунами, сметающий все на своем пути. Лес трещал, как сухой хворост под ногами великана. Могучие сосны ломались, как спички, и их стволы становились таранами, усиливающими разрушительную мощь потока. Эта ревущая, клокочущая масса неслась к долине, где мирно спали люди со скоростью курьерского поезда. А в доме Николая Ивановича царил покой, который теперь казался пугающе хрупким. Старик спал, тихо посапывая, укрытый лоскутным одеялом. Ему снилось лето, запах свежескошенной травы и жужжание пчел. Елена спала чутко, но шум дождя по железной крыше, обычно тревожный, сегодня сыграл злую шутку. Он стал колыбельной, белым шумом, заглушающим все остальные звуки. Она не слышала, как заскулил и забился в будке пес-тузик. Она не слышала, как вода в реке, протекающей неподалеку, вдруг изменила тональность своего звучания, превратившись из журчащего ручья в низкий вибрирующий гул. Природа, в отличие от людей, знала о приближении смерти. Лесные звери покидали низину еще с вечера. Лисы, зайцы, даже мыши. Все инстинктивно устремлялись вверх, на сопки, гонимые древним ужасом перед большой водой. Птицы в гнездах затихли, боясь издать хоть звук. Только люди, запертые в своих теплых деревянных коробках, оставались в неведении, полагаясь на иллюзию безопасности, которую дарили им стены и замки. Но что значат деревянные стены против 1000 тонн воды, несущейся с яростью разъяренного зверя? Поток уже преодолел половину пути. Он ворвался в узкое ущелье, ускорился и, вырвавшись на простор долины, начал разливаться вширь, пожирая берега. Старый деревянный мост, соединявший дом Николая с большой землей, был уничтожен за доли секунды. Бревна моста взлетели в воздух, словно игрушечные, и исчезли в водовороте грязи и пены. Теперь дом лесника был отрезан от мира. Он стал островом, обреченным на затопление. Друзья, наступает самый страшный момент. Представьте, вы спите в теплой постели, а за окном, в темноте, к вашему дому несется смерть, от которой не убежать. Как вы думаете, есть ли шанс у Николая и Елены спастись самостоятельно? Или только чудо способно вмешаться в этот кошмар? Прямо сейчас, пока стихия не нанесла решающий удар, подпишитесь на наш канал и напишите в комментариях. Верите ли вы, что их крылатый друг Буран успеет прийти на помощь? Ваша активность помогает продвигать добро в этом мире. Вода подступала к участку. Сначала это были тонкие ручейки, змеями ползущие по огороду, заливающие грядки с остатками капусты. Затем двор превратился в болото. Вода поднималась стремительно, сантиметр за сантиметром, поглощая ступеньки крыльца, подбираясь к фундаменту. Подпол уже заполнялся ледяной жижей, и оттуда, из-под пола, начал подниматься запах сырости и гнили, но спящие хозяева еще не чувствовали этого. Тузик, верный пес, сорвал голос от лая, но его крик тонул в шуме ливня. В конце концов, инстинкт самосохранения победил собачью верность. Пес, с невероятным усилием вырвав старое кольцо цепи из размокшей древесины будки, бросился бежать вверх по склону, к лесу. Он оглянулся на дом, скуля, но вернуться не посмел. Животный страх гнал его прочь от проклятого места. Люди остались одни. В доме стало холодать. Остывающая печь уже не могла бороться с сыростью, проникающей через щели. Николай Иванович перевернулся на другой бок и натянул одеяло повыше. Во сне он нахмурился. Сквозь пелену дремоты до него начал доходить какой-то посторонний звук. Это было не похоже на дождь. Это была вибрация. Дрожала посуда в серванте. Дрожал пол. Казалось, что где-то рядом проходит тяжелый товарный поезд, хотя железной дороги здесь не было и в помине. Гул нарастал. Это был голос дракона, вырвавшегося из плотины. Основной вал воды был уже близко, в каких-то 500 метрах. Он шел широким фронтом, ломая кустарники и заборы соседей. Через несколько минут этот вал ударит в стену дома. И если они не проснутся прямо сейчас, если не выбегут в эту секунду, то их шанс на спасение будет равен нулю. Но они продолжали спать.
утомленные годами и погодой, пленники своего уюта. Внезапно часы на стене, старые ходики с кукушкой, остановились. Дом слегка качнуло, словно на корабле во время шторма. Фундамент подмывало. Елена открыла глаза. В темноте она увидела лишь смутные очертания комнаты. «Коля!» – прошептала она неуверенно. «Коля, ты слышишь? Что это гудит?» Николай проснулся неохотно. «Ветром трубу шатает. Спи!» Пробормотал он, не желая покидать мир снов. «Нет, Коля. Пол мокрый». Она спустила руку с кровати и вскрикнула. Ее пальцы коснулись ледяной воды. Ковер плавал. Реальность ворвалась в их сознание ледяным душем. Они вскочили, но было темно, хоть глаз выколи. Электричество, если оно и было, давно отключилось. В панике они начали искать спички, натыкаясь на мебель. Вода уже доходила до щиколоток и прибывала с пугающей быстротой. «Вставай! Одевайся! Быстро!» – заорал Николай, понимая, что случилось то, чего он боялся всю жизнь. Наводнение. Они заметались по комнате, пытаясь найти теплые вещи, документы, фонарь. Хаос и ужас сковали движения. Драгоценные секунды утекали сквозь пальцы, как вода. А снаружи, к их окну, уже подступала главная волна, несущая смерть. И в этот момент, когда отчаяние готово было захлестнуть их с головой, когда выход казался невозможным, из ревущей темноты ночи появилось нечто. Нечто, что двигалось против ветра и дождя. Два огромных желтых глаза разрезали тьму за окном. Сквозь шум ливня и гул наступающей катастрофы прорвался звук, который невозможно было спутать ни с чем. Резкий, требовательный, громкий удар в стекло. И еще один. И еще. Словно сама судьба стучалась к ним, требуя немедленно покинуть обреченный ковчег. Стук был ритмичным, безумным, настойчивым. Кто-то очень сильный бил в окно, рискуя разбить крылья в кровь, лишь бы достучаться до разума людей. Стук в стекло не прекращался ни на секунду. Он был судорожным, требовательным, сбивающимся с ритма, но полным отчаянной настойчивости. Казалось, кто-то невидимый колотит в окно самой жизни, пытаясь докричаться до глухих. Николай Иванович, стоя по щиколотку в ледяной воде, которая уже успела захватить весь пол избы, дрожащими руками нашарил на полке старый тяжелый фонарь. Батарейки в нем были старые, свет мигал, но все же пробился сквозь темноту желтым слабеющим лучом. Старик направил поток света на окно, откуда доносился грохот. То, что он увидел, заставило его застыть на месте, забыв о холоде, сковавшем ноги. По ту сторону мокрого стекла, в вихре беснующейся бури, билась огромная птица. Это был не воробей и не синица, ищущие тепла. Это был гигантский хищник, размах крыльев которого перекрывал весь оконный проем. Его перья промокли насквозь и напоминали старую тряпку, но в глазах, в этих огромных янтарных дисках, горел такой яростный, такой осмысленный огонь, что сомнений быть не могло. «Буран», — выдохнул Николай, не веря своим глазам. «Лена, это Буран! Он вернулся!» Елена, прижимающая к груди пакет с документами, вскрикнула, увидев жутковатую картину. Филин не просто сидел на отливе, он буквально таранил стекло мощной грудью, царапал его когтями, издавая при этом звуки, от которых стыла кровь. Это было непривычное мирное уханье. Это был пронзительный, скрежещущий визг, похожий на крик плачущего ребенка или сирену тревоги. Птица была в панике, но не улетала. Она смотрела прямо на Николая, и в ее взгляде читался немой приказ. «Вон, немедленно вон». Николай бросился к окну. Шпингалеты, разбухшие от влаги, не поддавались. Он рванул раму на себя с такой силой, что дерево затрещало. Окно распахнулось, и в комнату вместе с ветром и дождем ворвался оглушительный рев. Теперь, когда спасительная преграда в виде стекла исчезла, старики услышали истинный голос надвигающейся смерти. Это был низкий, утробный гул, похожий на звук приближающегося товарного поезда, умноженный на 100. Земля под ногами вибрировала. Где-то совсем рядом ломались деревья, издавая сухой пушечный треск. Буран не влетел в дом, как ожидал Николай. Наоборот, как только рама открылась, Филин отпрянул, взмахнул тяжелыми мокрыми крыльями и завис в воздухе напротив лица хозяина. Он щелкнул клювом перед самым носом лесничего, больно ударил крылом по плечу и резко рванул в сторону леса, в темноту. Пролетев 5 метров, он развернулся и снова завис, глядя на людей и продолжая истошно кричать. «Он зовет нас!» – закричал Николай, перекрывая шум ливня. «Лена, не к двери! Через окно! Дверь не открыть, ее водой подперло!» Ситуация менялась с каждой секундой. Вода в комнате уже доходила до колен.
Мебель начала всплывать, стулья танцевали какой-то безумный вальс в мутной жиже. Холодильник покосился. Николай подхватил жену, помогая ей влезть на подоконник. Старость и больные суставы давали о себе знать. Каждое движение давалось с трудом. Но адреналин творил чудеса, вливая в дряхлые мышцы остатки жизненных сил. Они вывалились из окна прямо в бушующее море, в которое превратился их двор. Вода обожгла тела холодом, перехватило дыхание. Течение было сильным. Оно сбивало с ног, тянуло вниз, в грязь и обломки. Елена поскользнулась и чуть не ушла с головой под воду, но Николай успел схватить ее за воротник пальто. «Держись за меня! Не отпускай!» — ревел он, пытаясь перекричать стихию. Они огляделись. Куда бежать? Вокруг была сплошная черная стена дождя и ночи. Старый УАЗик, их надежда на эвакуацию, уже плавал, покачиваясь на волнах, уткнувшись бампером в забор. Дороги не было. Ориентиры исчезли. Паника начала сковывать сознание ледяными тисками. Куда идти? Вправо. Овраг, который сейчас наверняка стал смертельной ловушкой. Влево – река, ставшая монстром. Оставался только один путь – вверх, на крутой склон сопки, поросший густым ельником. Но в этой тьме найти тропу было невозможно. И тут над их головами снова раздался знакомый крик. Буран не бросил их, он кружил низко, почти касаясь крыльями воды. В свете редких молний и слабого луча фонаря, который Николай чудом не выронил, светлое подбрюшье филина сияло как маяк. Птица подлетела к ним, ударила воздухом в лица и медленно полетела в сторону сопки. Она летела не быстро, постоянно оглядываясь, проверяя, следуют ли за ней эти неуклюжие, медленные существа. «За ним Лена! За Бураном! Он видит в темноте!» — скомандовал Николай. Начался самый страшный подъем в их жизни. Склон превратился в грязевую горку. Ноги скользили по размокшей глине. Руки хватались за колючие кусты шиповника, сдирая кожу в кровь. Дождь бил в лицо, ослепляя. Они падали, вставали, снова падали, барахтаясь в грязи. Дыхание с хрипом вырывалось из груди. Сердце колотилось где-то в горле, готовое разорваться. Елена в какой-то момент остановилась. Она просто осела в грязь, обхватив ствол тонкой березки. «Все, Коля. Не могу. Брось меня», — прошептала она обессиленно. «Сердце не тянет». Николай попытался ее поднять, но силы покидали и его. Он чувствовал, как ватные ноги отказываются повиноваться. Сзади, со стороны дома, гул нарастал до невыносимого грохота. Основной вал прорыва, та самая стена смерти, была уже в сотни метров. Вдруг сверху на Елену спикировала тень. Буран, видя, что его стая остановилась, пришел в ярость. Он налетел на женщину, больно клюнул ее в плечо, через пальто, но ощутимо. Схватил когтями за шапку и дернул. Это была не агрессия, это была жесткая, бескомпромиссная мотивация. «Вставай!» – заорал Николай, видя это. «Даже птица не сдается!» «А ну вставай!» Боль и страх заставили Елену подняться. Они сделали еще 10 шагов. 20. Буран летел чуть впереди, садился на ветку, ждал, кричал, снова взлетал, указывая путь между деревьями, где подъем был более пологим. Он вел их звериной тропой, о которой Николай даже не знал, хотя прожил здесь полжизни. Животные всегда находят лучший путь. Когда они поднялись метров на 15 над уровнем двора, земля под ногами содрогнулась так сильно, что они оба упали на колени. Снизу из темноты раздался звук, похожий на взрыв бомбы. Эта вода ударила в их дом. Треск ломающихся бревен, звон стекла, скрежет металла — все слилось в единую симфонию разрушения. Николай направил луч фонаря вниз. То, что он увидел, навсегда отпечаталось в его памяти. Там, где минуту назад стояла их изба, где прошла вся их жизнь, где были фотографии детей, теплые вещи, книги и воспоминания, теперь бурлил черный, пенистый ад. Дом не просто затопило, его снесло. Огромный вал воды, несущий стволы вековых елей, просто стер постройку с лица земли, размолотив ее в щепки. Если бы они задержались там еще на 1 минуту, если бы не проснулись, если бы пытались открыть заклинившую дверь, они сидели в грязи, мокрые, грязные, дрожащие, от холода и шока, и смотрели на гибель своего мира. Вода продолжала подниматься, жадно облизывая подножие холма, на котором они спаслись. Рев стихии заглушал мысли, но они были живы. Над их головами, на толстой ветке старой сосны, бесшумно приземлился Буран. Он уже не кричал. Он сложил мокрые крылья, превратившись в нахохлившийся силуэт. Его работа была сделана. Он сидел неподвижно, как изваяние, глядя вниз на бушующий поток, словно подсчитывая убытки или проверяя,
Не осталось ли там еще кого-то? Его желтые глаза мерцали во тьме, спокойные и мудрые. Николай поднял голову и посмотрел на птицу. Слезы смешивались с дождем на его лице. Он хотел что-то сказать, но горло перехватило спазмом. Он просто протянул руку вверх, к ветке, в жесте безграничной благодарности. Буран склонил голову на бок, посмотрел на дрожащую руку человека и тихо, едва слышно угукнул. В этом звуке было что-то успокаивающее, домашнее, словно он говорил: «Все в порядке, старик, долг платежом красен». Однако опасность еще не миновала окончательно. Они были на открытом воздухе, промокшие до нитки при температуре близкой к нулю. До ближайшего жилья было далеко, а лес вокруг кишел перепуганными зверями, тоже спасающимися от наводнения. Но главную битву со мгновенной смертью в водяной могиле, они выиграли. Выиграли благодаря тому, кто 3 года назад сам был на волосок от гибели в сугробе. Дорогие зрители, мы подошли к финалу этой невероятной истории. Прямо сейчас, пока наши герои дрожат от холода в ночном лесу, подпишитесь на канал и нажмите на колокольчик. Если вы верите, что добро всегда возвращается сторицей, поставьте лайк этому видео. Ваша поддержка помогает нам рассказывать такие удивительные истории о любви, преданности и чудесах природы. А теперь развязка. Остаток ночи превратился в бесконечную пытку холодом и неизвестностью. Николай и Елена, мокрые до нитки, сидели, тесно прижавшись друг к другу, под разлапистой старой елью, ветви которой создавали хоть какое-то подобие крыши. Дождь, сделав свое черное дело, начал стихать, сменяясь мелкой противной моросью, но температура воздуха предательски ползла вниз, стремясь к нулю. Николай растирал закоченевшие руки жены, дышал на ее пальцы, пытаясь передать остатки своего тепла. Они молчали. Слов не было, да они были и не нужны. Шок от потери дома, от осознания того, что вся их прошлая жизнь только что была смыта в небытие, сковал мысли. Но в этом ледяном аду их грело одно – они дышали. Они чувствовали боль, холод, страх, а значит, они были живы. И живы они были благодаря тому, кто сейчас незримым стражем восседал на ветке прямо над их головами. Буран никуда не улетел. Всю ночь этот пернатый хранитель оставался рядом. Время от времени сверху доносилось тихое шуршание перьев или короткое спокойное ворчание, словно он проверял: «Вы там как? Держитесь?» Для дикой птицы такое поведение было противоестественным. Инстинкт должен был гнать его прочь от опасности, в глухую чащу, подальше от людей и запаха катастрофы. Но какая-то высшая сила, та самая магия благодарности, о которой слагают легенды, держала его здесь, на посту. Он понимал, что его подопечные, эти странные бескрылые существа, сейчас беспомощны, как птенцы, выпавшие из гнезда. Когда на востоке забрезжил серый тусклый рассвет, открывшаяся картина заставила стариков содрогнуться. Дождь прекратился окончательно, и туман начал медленно подниматься над долиной. Там, внизу, где еще вчера зеленели луга и стоял их крепкий дом, теперь простиралось бескрайнее мутное озеро. Вода была везде. Она неслась бурным потоком, вращая в водоворотах обломки крыш, вырванные с корнем деревья, трупы погибших животных и домашнюю утварь. Это было кладбище воспоминаний. Николай Иванович с трудом поднялся на затекшие ноги, держась за ствол ели. Он посмотрел вниз, пытаясь найти хоть какие-то следы своего жилища. Ничего. Только верхушка печной трубы сиротливо торчала из воды метрах в 100 от того места, где стоял дом. Все остальное исчезло, словно ластиком стерли. «Ну вот, Лена», — хрипло произнес он, и голос его сорвался. «Нет у нас больше дома». Елена поднялась следом, опираясь на мужа. Она не плакала. Слезы давно кончились. Она лишь крепче сжала руку Николая. «Главное, что мы есть друг у друга, Коля. И что Господь нас помиловал». Вдруг Буран, сидевший до этого неподвижно, как изваяние, встрепенулся. Он резко повернул голову в сторону дальнего конца долины. Его ушные пучки встали торчком. Филин издал громкий, резкий крик и взмахнул крыльями. «Что там?» – насторожился Николай. Через минуту и они услышали этот звук. Далекое нарастающее жужжание. Звук мотора. Это была музыка для их ушей. Спасатели. Где-то там, среди водного хаоса, шла моторная лодка. «Сюда! Мы здесь!» – закричал Николай, размахивая руками, хотя понимал, что с такого расстояния их вряд ли услышат. Оранжевая надувная лодка Министерства по чрезвычайным ситуациям показалась из-за поворота затопленного русла минут через 20.
В ней сидели трое крепких парней в спасательных жилетах. Они медленно прочесывали затопленную территорию, внимательно вглядываясь в береговую линию и верхушки деревьев. «Эге-гей!» — снова закричал Николай, собрав последние силы. Елена подхватила его крик, размахивая своим светлым платком. Один из спасателей в лодке поднял бинокль. «Вижу!» — донеслось до них усиленное ветром слово. «Вижу людей на склоне!» Лодка резко изменила курс и, преодолевая сопротивление течения, направилась к их импровизированному убежищу. Когда нос судна с мягким стуком уткнулся в размокший грунт берега, Николай почувствовал, как ноги его подкашиваются от облегчения. Молодой парень, старшей группы, выпрыгнул на берег и подхватил падающую Елену. «Живые!» — выдохнул он с искренним изумлением. «Батя! Мать! Вы как тут уцелели? Мы думали, в этом квадрате никого не осталось. Волна здесь шла под 5 метров высотой. Дом ваш с фундамента срезала начисто». «Срезала, сынок! Срезала!» – прошептал Николай, позволяя укутать себя в термоодеяло. Чудом спаслись. Ангел-хранитель вывел. Спасатели помогли старикам погрузиться в лодку. Их напоили горячим чаем из термоса, который показался им самым вкусным напитком на свете. Мотор взревел, и лодка начала разворачиваться, чтобы уйти вниз по течению к безопасному лагерю эвакуации. И в этот момент произошло то, что заставило замолчать даже бывалых сотрудников МЧС. С высокой ели, под которой ночевали старики, бесшумно сорвалась огромная тень. Буран, все это время наблюдавший за эвакуацией, решил, что его миссия официально завершена. Он пролетел низко над лодкой, так близко, что спасатели инстинктивно пригнули головы. «Ого, вы видели?» – воскликнул рулевой. «Вот это махина! Филин? Да какой огромный!» «Это не просто филин!» – тихо сказал Николай, провожая птицу взглядом. По его щеке, заросшей седой щетиной, катилась слеза. «Это наш спаситель. Если бы не он, лежали бы мы сейчас на дне». Буран сделал прощальный круг. Он летел медленно, величаво, в лучах восходящего солнца его оперение отливало золотом. Он издал последний протяжный крик. Не тревожный, а скорее торжествующий, победный. А затем, поймав воздушный поток, развернулся и устремился в сторону густой, нетронутой тайги, туда, где были его владения, его охотничьи угодья и его свобода. Николай и Елена смотрели ему вслед, пока темная точка не растворилась на фоне зеленых елей. Между ними и этой дикой птицей существовала невидимая нить, которую не могли разорвать ни время, ни расстояние, ни стихия. 3 года назад человек спас птицу от холодной смерти в сугробе. Сегодня птица вернула этот долг, вырвав 2 людей из лап водной стихии. Круг замкнулся. Баланс был восстановлен. Лодка набирала скорость, унося их прочь от места трагедии, к теплу, к врачам, к новой жизни. Они потеряли все нажитое имущество, дом, который строили своими руками, вещи, фотографии. Им предстояло начать все с нуля в их преклонном возрасте. Возможно, переехать в тесную городскую квартиру к детям. Это будет непросто. Но они обрели нечто гораздо более ценное — веру. Веру в то, что в этом мире ничего не происходит случайно, что каждое доброе дело, каждое проявление милосердия, даже к бессловесной твари, оставляет след во Вселенной. И когда кажется, что надежды нет, этот след превращается в тропинку к спасению. Прошло 5 лет. Николай Иванович и Елена перебрались в небольшой поселок городского типа, подальше от больших рек. На стене в их новой уютной гостиной висит большая картина, написанная местным художником по их заказу. На ней изображен зимний лес, снежная буря и огромный филин с янтарными глазами, сидящий на руке человека. Каждый раз, глядя на эту картину, Николай улыбается и шепчет: «Летай высоко, Буран, летай высоко». Говорят, что звери не имеют души, что ими движут лишь инстинкты. Но те, кто прошел через настоящие испытания рядом с животными, знают, это неправда. У природы есть память, и сердце у нее огромное, справедливое и благодарное. Конец истории. Дорогие друзья, спасибо, что прошли этот путь вместе с Николаем, Еленой и храбрым Филином Бураном. Эта история – напоминание всем нам. Не проходите мимо чужой беды, будь то человек или раненый зверь. Доброта – это единственный язык, который понимают все живые существа на Земле без перевода. Если эта история тронула ваше сердце, если вы переживали за героев, пожалуйста, поделитесь этим видео с друзьями. Пусть как можно больше людей вспомнят о силе сострадания. Напишите в комментариях: «Добро возвращается», если вы согласны с моралью нашего рассказа. И, конечно, не забудьте подписаться на канал.
Впереди нас ждут новые, не менее захватывающие приключения. Берегите себя и своих близких, и до новых встреч!